Всем привет, мои дорогие друзья, а также другие мои прочие любимые фнаферы. Меня зовут Сэм. Пожалуй, многие из вас уже давно слышали по частям историю главного злодея всей серии FNAF, но сегодня я решил ее собрать в одно видео. Так что скорее ставь лайк и готовься к крутейшему видео. Уильям Афтон является отцом Майкла Афтона, мальчика из мини-игр FNAF 4 и Элизабет. Также он глава семейства Афтонов, которое неразрывно связано с основным лором франшизы. Его образование неизвестно, но исходя из того, что он умеет создавать и разбирать аниматроников, он учился на механика и имеет инженерные и технические навыки. На протяжении всей франшизы Уильям работал механиком, совладельцем сети пиццерий и охранником. Он является серийным убийцей детей, мотивы для убийств которых до сих пор остаются неизвестными. Впрочем, есть основания утверждать, что на это могло повлиять сумасшествие Афтона. Доподлинно неизвестно, сколько детей стали его жертвами, но из мини-игр выясняется, что он собственноручно убил как минимум 10 человек. Остальных же детей убивали созданные Уильямом фантайм-аниматроники с целью создания остатка. Если что, остаток — это особая эссенция, состоящая из слияния человеческих эмоций и воспоминаний. Данная эссенция является своего рода основным компонентом человеческого сознания, поэтому может выделяться только при сильном эмоциональном всплеске или гибели человека. В достаточных количествах остаток формирует сгустки. Сгустки остатка одного человека способны сформировать полноценную копию его личности, которая обозначается как душа или призрак. Любой сгусток остатка так или иначе сохраняет в себе информацию, поэтому при взаимодействии с ним человек способен ощутить некоторые прошедшие ранее события, которые вызывали его появление. Он косвенно появляется практически в каждой игре серии, находясь внутри одного или нескольких одержимых аниматроников. Все известные члены семьи Уильяма Афтона так или иначе пострадали от аниматроников, и все они к моменту его смерти были мертвы. Первой погибла Элизабет, которая ослушалась отца и была убита его же творением, а именно Бэйби в FNAF Sister Location. Вторым был младший сын Кэссиди, жертва укуса 83, во время которого ему откусили лобную часть головы. Третьим старший сын Майкл, которого убили ковшом, прибор, который находится в комнате разборки аниматроников в пиццерии FNAF Sister Location. История Уильяма Афтона начинается с его сотрудничества с Генри Эмили. Они совместно в 1980-х годах открывают небольшой ресторан «Семейная закусочная Фредбера». После успеха и большого заработка спустя несколько лет они открывают ресторан и тем самым развивая франшизу. Напарники также создают заведение Фредбер и друзья, которое после будет переименовано в пиццерию Фредди Фазбера, а немногим позднее в мир пиццы Цирковой Бэйби, которая проработала один день и тут же закрылась из-за смерти Элизабет. После закрытия последнего ресторана Уильям вместо него открывает развлечение аренда Цирковой Бэйби и разрывает все отношения с Генри. Через некоторое время Афтон совершает убийство маленькой девочки Чарли, которая вселяется в марионетку. Спустя еще некоторое время умирает Кэссиди, и семейная закусочная Фазбера была закрыта. В первой пиццерии Фредди Фазбера случается инцидент со срывом замков, которые являются фиксаторами в костюме, приведшими к смерти сотрудника, поэтому все пружинные костюмы вывозятся, а безопасную комнату запечатывают. Безопасная комната — это особое большое помещение-кладовка в некоторых заведениях франшизы у Фредди, которое скрыто от посетителей, невидимо для аниматроников и которого нет на камерах. Основные функции таких комнат заключались в складировании лишнего на тот момент оборудования. Также комната являлась местом, где сотрудники в случае экстренных ситуаций могли спрятаться. Одной из таких ситуаций был срыв пружинных замков. Она не предназначена для отдыха. Эта комната проверяется ежедневно, так как компания заметила сдвиг пружинного костюма на следующий же день. В 1985 году летом, незадолго до запечатывания комнаты, Уильям в костюме пружинного Бонни убивает 4 детей и помещает их тела в костюмы, что позднее становится известным как инцидент с пропавшими детьми, и ресторан закрывают. Однако продолжает работу Circus Babies Entertainment and Rent, куда Уильям посылает своего старшего сына Майкла отыскать и собрать воедино свою сестру, так как Уильяма задержали в связи с подозрением на убийство. В 1897 году Афтон вновь возвращается в пиццерию из FNAF 2, где устраивается охранником в ночную смену.
однако позднее его переводят на дневную. Уильям совершает еще 5 убийств детей, одеваясь в костюм пружинного Бонни, после чего его увольняют и запрещают выходить в здание. Немногим позже пиццерия FNAF 2 тоже закрывается. Спустя несколько лет после закрытия пиццерии из первой части FNAF, Уильям скрывает и посещает безопасную комнату, во время этого призывая аниматроников к себе и разбирая их на запчасти. Души аниматроников покидают свои разрушенные тела и загоняют испуганного Афтона в костюм пружинного Бонни, но из дырявой крыши на фиксаторы замков костюма попала влага. Они срываются, и Уильям умирает. В 2015 году открывается аттракцион ужасов, и его работники в поисках ретро-декораций находят Уильяма Афтона в Спрингтрапе и завозят в аттракцион. Однако за несколько дней перед открытием заведения случился пожар. Спрингтрап успешно сбегает, а Уильям слышит сообщение от Майкла, который говорит, что отправляется на поиски отца. Долгое время Спрингтрап ходит по свалкам и собирает нового себя, превращаясь в Скрабтрапа, после чего он находит пиццерию Фредди Фазбера, где Майкл принимает его в здание. Вскоре Генри, собрав всех аниматроников, и поджигает здание, но душа Уильяма не хочет сдаваться, и это не позволяет ему. Душа его младшего сына Кэссиди, который запирает его в подобие ада и мучает. В конце концов Кэссиди сдается и отпускает отца и себя. Но Уильям вселяется в одну из плат и, как известно из электронных писем Five Nights at Freddy's AR Special Delivery, сначала подчиняет себе Ванессу, а потом вселяется в компьютеры рабочих команды Анны Квемта, после чего стремительно распространяется. Во FNAF Help Wanted или FNAF 8 Ванесса под контролем Уильяма заключает его в игре, превратив в плюшевую игрушку. Через некоторое время она устраивает саботаж, заражая все оборудование в новом заведении вирусом. Также Ванесса начинает свои попытки вернуть Афтона в физическое тело по его указаниям. В конце концов, ей это удается. Был воссоздан Бернтрап. В истинной концовке Бернтрап пытается взять контроль над Глэм-Рок Фредди, который вместе с мальчиком Грегори оказался в заброшенной пиццерии из FNAF 9 или FNAF Security Breach. После неудачных попыток сжечь злодея появляется сгусток, который хватает Уильяма Афтона и уносит прочь. Что ж, теперь вы знаете всю историю Уильяма Афтона. Я очень старался, так что буду рад лайку, комментарию под этим видео и, конечно же, подписке на канал. И не забывайте ставить колокольчик при подписке на мой канал, ведь впереди вас ждет еще много нового. А меня зовут Сэм, до скорых встреч, пока.